По крышам, по улицам Дождь стучит и природа Все хмурится Непогожая осень нам выдалась Для поэзии Правда мечта И в такую погоду Прохожие друг на друга Все чем-то похожие Среди них затеряться Несложно мне Под покровом простого зонта Непогожая осень нам выдалась может быть, на кого-то обиделась, Может быть, позабыла о радостях, От того, что творится вокруг. Нет порядка и в людях согласия, Вот и шлются нам свыше ненастия. Защитить не хотим свое счастье мы, Разорвав в неприятности круг. Вот и мокнем под серыми ливнями, Оставаясь такими ж унылыми, Забывая, да что можем быть милыми И друг другу улыбки дарить Ведь улыбка способна на многое Изменить отношения строгое И в прекрасное время осеннее Небогожий денек превратить Ведь улыбка способна на многое Изменить отношения строгое И в прекрасное время осеннее І пагоже день привратіть. Отож, як ви зрозуміли, у нашій студії настав час зустрічати гостю. І сьогодні це автор-виконавець власних пісень Світлана Смірнова, яка подарувала нам ось такий чудовий ранковий твір. Дякую, Оля. Доброго утро всім! Вітаємо вас! Пані Світлано, ви ось щойно це, я так розумію, була пісня на ваші власні вірші. Да. І щойно прозвучала така стрічка, що е, осінь насправді найкраща пора для поезії. Тобто, ось така осінь це мрія, нібито для поета, для поезії. Для вас теж має значення пора, коли ви сідаєте і коли от найбільш активно пишете вірші. Чи. Е, Скоріше, вода. Но ну, говорят, что осень это так, вот время собирать камни, цыплят по осени считают. Осень подводит итоги практически круглого года. Это и по народному календарю, и в нашей жизни тоже это какой-то итог. И, наверное, поэтому у людей творческих в голове возникают мысли о том, что пора бы сесть за бюро и что-то такое сотворить. Иногда бывает просто льется песня сама. У меня тоже в основном Такие интересные вещи, интересные стихотворения или песни, они об осени. Ведь Пушкин писал, вспомните, «Булдинская а, осень», да. сколько, какая огромная, огромный пласт творчества Самое он посвятил так. осени. Вы сегодня у нас с гитарой, то есть не только да. песни мы будем слушать, но и, и песни на эти вещи да. Ну, для меня... І в нашій студії зазвичай з гітарою люблять приходити чоловіків, тому що чоловіки, тому що барди вони більше гітару асоціюють з жінкою, і це більш такий, нібито, чоловічий інструмент. Як у вашому житті з'явилася саме гітара і чому саме цей музичний інструмент? Навірно, мені гітара стала великою помощницею і подругою. Коли я сюди приїхала в Україну, у мене не було інструменту. Я по, в музыкальной школе училась по классу фортепиано и скрипки. И ни скрипки, ни фортепиано у меня не было с собой. А потребность что-то делать, что-то петь была всегда. И, и вот под рукой была гитара в это время. Я, естественно, я не гитарист, я самоучка, очень многого не знаю. И для меня гитара это просто как э, средство, э, как помощь мне творить и выражать свое мнение об окружающем мире, о нас, о, ну, вообще обо всем, о вере. Вот. И, конечно же, вы знаете, наверное, когда бывает тяжело, когда бывает на душе больно, грустно, Гитара, она просто выручает в эти моменты. Ты берешь, ты начинаешь что-то наигрывать, и тогда рождается и песни, и какая-то мелодия интересная тебе становится легче. Прежде всего ты облегчаешь свою душу э, путем того, что рождаются какие-то песни, вот. А иногда наоборот, гитара помогает мне найти взаимосвязь с моими детьми. Мы садимся, и начинаем петь детские песни, тоже здорово. Хочу покажет, что вы вот не гитаристка. Тим не менше, це не завадило вам стати переможницею неодноразово різноманітних фестивалей, де саме звучить авторська пісня під супровід гітари. Для вас ці перемоги мали значення для власного особистісного розвитку? І що ви все-таки продовжили займатися гітарою і вже стали автором власних пісень? Mm -hmm. Чи це було більше такого, як імпровізації, що ви взяли участь? І пройшли ці фестивалі, та й прийшли? Стали ці перемоги, та й стали на ваше життя і на ваш саморозвиток це не вплинуло? Наверное, каждое публичное выступление для меня это как средство самовыражения и э, донести то, чем наделил меня Господь, что Он дал мне талант написания песен и стихотворений. Я должна действительно их дарить людям, даром. Вот, поэтому и фестивали, и выступления, и конкурсы, и просто какие-то концерты ⁇ это просто возможность э, спеть для людей. Угу. Показати своє творчіство. Ну, я ніколи спеціально не йшла куди-то за побідою. Ну ні, це головне. спілкування, певно, швидше, да. Ну, щоб не склалося наших глядачів враження, що ми, хоча, говоримо так про осінь і все, все ж таки, вже почалася календарна зима. Да. То перед тим, як вас попрошу зіграти, виконати наступну пісню, можливо, ви щось нам прочитаєте з власних віршів про зиму, тому що ви прийшли, mm -hmm. до, до речі, із власною збіркою. Так. Да. Хорошо. Ну, это такой первый пробный варіант. Вот. У ну, нас здесь есть как раз стихотворение про первый снег. Вот он у нас уже вроде бы и был, хотя следов он пока не оставил. Да, не так. Вот. Но ну, как в преддверии. Ну, мы його чекаємо вже. Можливо, дехто чекає дуже. Ну, будемо сподіватись, що все-таки до новорічних свят нас порадує природа угу. гарним білим покривом своїм. Да. А, кстати, мы написала... за зараз просто. Обязательно. А написала я его как раз вот год назад, когда действительно выпал первый снег. Вот оно моментально как-то родилось. На опять опустевшую землю, на неровности серых дорог, неожиданно утром осенним выпал первый пушистый снежок. Он летел, подгоняемый ветром, что-то новое в душу вселял, покрывая на миг белым цветом мир, который от грязи устал. И увидев падение хлопьев, потирая глаза от сна, Этим утром почти в каждом доме ликовала вовсюди твора. Как же мало им нужно для счастья и каникулы нынче, и снег. Вот бы взрослым так переключаться, замедляя по жизни свой бег, замечая чудесное рядом, закрывая глаза помечтать, забывая привычный порядок, вслед за снегом за счастьем сбежать. Такий так действительно легенький виршик, эмоционально написанный под враженням побаченного за окном, я думаю. да. Скажите, пожалуйста, сейчас ваше профессиональное життя и с музыкой и с словом, якому вы все-таки, я так понимаю, приделяете больше внимания в душевном порыве своей. Наверное, это совокупность творчества, совокупность разных факторов. Нельзя сказать, что это не профессиональная деятельность, потому что в библиотеке я очень часто беру в руки гитару, и во время мероприятий я исполняю песни или веселю там детей игрой. Вот. Мы очень любим, например, с детьми э, музыкальные загадки. То есть, оказывается, любую загадку можно пропеть. Это будет очень-очень весело. А отгадку пропивают дети вслед. Вот. Ну, почему заговорила про библиотеку? Mm -hmm. Потому что я там работаю. Это наша областная библиотека для детей. Житомирской областной рады. И работаю я в читальном зале младшего отдела. Библиотекарем. Ну, перед тем, как я вас попрошу выкинуть песню, тем не меньше, ваши батьки все-таки люди творчие. І свого так. часу, от, коли ви ще жили в Росії, вони створили там навіть фольклорний колектив, в якому присвятили свої сили, і де, власне, ви вам прищепили любов до творчості. Зазвичай в таких сім'ях творчих діти намагаються якось ну, піти, не піти тим шляхом, яким батьки, тому що бачать, можливо, мінуси тієї роботи, енергетичне виснаження, що все ж таки вас. спонукало не полышите творчий шлях и продолжите вот зерно, зерно, которое okay. вас посеяли ваши мама стату. Наверное, это что-то генетическое такое. Вот по генам передалось, потому что мама у меня всегда, сколько я ее помню, писала стихотворения, у нее много песен, вот. И папа большой музыкант. Дома у нас постоянно звучала музыка, мы постоянно были окружены музыкой и пели, и плясали. Вот. Иногда Олег так смеется, мой муж смеется надо мной, что я просто не могу без песен. Говорит, ну ты ничего не умеешь, вот только петь тебе дай. Вот. Потому что, наверное, это просто моя сущность такая. И на песню строить и жить помогает. Без нее никуда невозможно пойти, что-то сделать. Ведь, в принципе, народное творчество, с которого началась моя творческая деятельность, да, она вообще, народ наш, он постоянно соприкасается, сталкивается с песней. Взять круглый год все фольклорные праздники. Ни один, ни один праздник, ни одна жатва не обходилась без песен, ни одна встреча весны, и заклички можно вспомнить, и купальские обряды, очень много песен, много фольклора обрядового. То есть человек, по сути, создан для того, чтобы петь. Ну, то я попрошу вас ще виконати для наших глядачев одну из своих песен. Мы продолжим разговаривать. <говорит> Хорошо. Мне сейчас хочется исполнить песню. Э -э называется она «Танец на двоих». Шли мы с тобою навстречу друг другу, Наверное, целую вечность. А повстречались совсем неожиданно На перекрестке дорог. Первого взгляда любовь не поверите, скажете просто беспечность. Я же хотела, чтоб ты перестал ощущать, как в душе одинок, И с тех пор вместе танец один. Мы по жизни танцуем с тобой, И за него нас никто не осудит. Танец один под названием На наша любовь И финала у этой любви Я надеюсь, не будет Танец один под названием Наша любовь И финала у этой любви Я надеюсь, не будет Тикают часики нашего счастья дом наполняется светом Миром и нежностью, верой, надеждою, страшны никакие не трудностям будут ответы. Справимся вместе, да только вот время кружит все быстрее и быстрее. Но по-прежнему танец один, мы по жизни танцуем с тобой. И за него нас никто не осудит. Танец один, под названием Наша любовь, И финала у этой любви, я надеюсь, не будет. Танец один под названием Наша любовь, И финала у этой любви, я надеюсь, не будет. Глядачам нагадаю, що гости із студії сьогодні є. і Ми знайомимося із Світланою Смірновою. Це автор, виконавець власних пісень. Ну, пісня така, вона нібито передбачає собою, що присвято її. Я так розумію, ну, хоча б запитаю, що можливо, все-таки вашому чоловіку. Ну, як він, ну можливо, не присвята, але нібито відчувається, що написана жінкою, рукою жінки, яка в своєму сімейному житті відчуває підтримку чоловіка. Наскільки це правда і наскільки ваш чоловік, тому що жити з творчою людиною, це не дуже просто. Наскільки ваш чоловік розділяє ваші е, такі музичні починання, творчі, наскільки він серйозно це сприймає, тому знову ж таки чоловіки не схильні серйозно сприймати творчість, особливо поетично? Ну, звісно ж, підтримка мені. не только в материальном плане, как ну, любой мужчина в семье, это действительно большая такая опора, это стена, за которой можно спрятаться в любой момент, которая тебя от многого оберегает и во многом поддерживает. И благодаря, конечно, моему мужу, большинство песен появилось на свет, и в частности эта песня. Но хотелось с нее сейчас также спеть, потому что мы говорили о моих о родителях. И для меня это тоже пример счастливой семейной жизни, несмотря ни на какие трудности, с которыми, конечно, каждая семья сталкивается. Это и внешние разные факторы могут на это повлиять, и внутренние какие-то бывают, ну ссоры мелкие, да. какие-то обиды, которые, в принципе, проходят, и ты понимаешь, что ты живешь для другого человека во многом, и без него ты не состоишься. Очень часто наша вторая половинка нас делает сильнее, нас исправляет. Это не обязательно какими-то похвалами, порой даже критикой. Мы начинаем исправляться, если мы правильно воспринимаем эту критику. Иногда мне этого не хватает. Вот, но тем не менее мы совершенствуемся. Как бы муж в чем-то делает выше жену, а жена мужа. Вот у нас в семье есть такой консенсус. Ви народилися і почали свій творчий шлях, і ви були пов'язані з журналістикою, і це все було на вашій батьківщині в Росії. Да. Тим не менше, ви вже живете досить тривалий час в Україні, в Житомирі. Ви ностальгуєте за батьківщиною? І можна сказати, що все-таки от рідна земля вона найкраща. Наскільки вам комфортно зараз в Україні? В Житомирі? Зокрема, не знаю, може мене карта виспитали, спіталі. что вот у нас что-то общее есть между Россией, Украиной и Белоруссией. У меня папа с Белоруссии, мама с Россией, а муж с Украиной получается. И, наверное, вот это триединство, оно во мне настолько укоренилось, что я себя не ощущаю здесь, на чужбине. Когда я приехала сюда, когда вот вокруг украинский язык, но мне было интересно, поначалу много непонятно, но интересно, потому что, будучи студенткой Университета Санкт-Петербургского я училась на кафедре народного песенного искусства, и мы проходили фольклор Украины. У нас это было целым пластом, несколько уроков, и мы пели много украинских песен. И вот Украина, любовь к Украине прежде всего во мне родилась через украинский фольклор. Uh -huh. вот, ну а потом, что же здесь мне себя как-то плохо ощущать, если вокруг хорошие люди? Меня везде всегда хорошо принимают. Я никогда не чувствовала некомфортно себя здесь. И природа во много... Она напоминает мне природу города Луга, где вот я какое-то время жила перед переездом сюда. То есть там были сосны, здесь тоже сосновый лес, рядом с моим домом, недалеко. И нет такого вот жуткой тяги. Конечно, хочется вернуться порой на те места, где ты жил раньше. Но если их очень много, и ты понимаешь, что пока это нереально, значит смирись с тем, что ты имеешь. Не планируете попробовать писать книги У вас, Потому что я понимаю, что все-таки выучить украинскую язык это сложно, но вот возможно в планах, в перспективе. Ну иногда мне приходится какие-то маленькие четверостишья писать для своих занятий в библиотеке, но это конечно больше я считаю необходимостью пока, потому что ну вот что-то нужно придумать и ты невольно начинаешь по-украински что-то придумывать. Вот, но просто Я не знаю настолько в совершенстві український язик, щоб у мене це полилось красиво. Зачем будет карикатурой какое то мое творчество, если можно сделать на русском и все поймут. Светлана, скажіть, от э, ви пишете э, пісні, ви композитор ще до того, тобто ви власне підбираєте до своїх віршів відповідну музику. Але от що вам можливо? Ну простіше, чи до чого ви більше тяжієте? Все ж таки підібрати музику до тої до поезії, яку написали ви, чи ви от класику пробуєте співати вже вірші, які написані, відомі, просто їх кладете на музику і теж виконуєте? Всі по-разному виходить. Іноді буває, що рождається стихотворення, і воно дуже довге время остается в этой форме, а потом вдруг вот так в голове крутится, крутится оно, и появляется мелодия, и ты начинаешь уже исполнять это стихотворение uh -huh. в виде песни. Иногда наоборот, ты ходишь целый день, что-то напиваешь, так, ну, не успокоишься, пока не придумаешь слова на эту мелодию. Получается опять же песня. Иногда ты перечитываешь... Стихотворения какие-то, как-то мне нужно было на стихи Пушкина написать, вот у меня появился там романс на стихи Пушкина, потом в сборник дома есть романсов, и там интересно стихотворение неизвестных авторов, то есть романсы, мелодии там не дано, нотного, нотного mm -hmm. текста, а только вот стихотворный текст, и вот бывает необходимость, потребность переложить все это на музыку, вот. то есть я не могу сказать, что мне больше нравится. Ну, перед тим, як ми вже будемо завершувати нашу розмову і будемо просити вас виконати на прощання ще одну пісню, збірку ми вже побачили. Диски ви видаєте? і якщо ні, то коли найближчим часом чекати. Тому що збірку, ще, якщо можна на е, любителя поезії спрямувати, то я думаю, музика, поетична, авторська пісня, вона має більш широке коло, Ну, да. Вот с диском история у меня уже затянулась, наверное, года на три. То есть были наметки когда-то. И, кстати, первые 10 песен я прописывала здесь в студии, у вас на телевидении. Но это был черновой вариант такой. Это как вот показ, показ песни mm -hmm. для кого-то там, если кому-то бы понравилось, я планировала их все-таки попродавать немножко, mm -hmm. чтобы заработать себе mm -hmm. на первый альбом. Ну, как часто так делают. Потом несколько песен я прописывала здесь на студии РЭК Житомирская, uh -huh. тоже звукозаписывающая компания. Uh -huh. И там мне во многом помог Игорь Новицкий. И, к сожалению, жаль. мы знаем, что вот он недавно покинул нас. И незадолго до его смерти мы как раз с ним говорили о том, что все, вот Игорь говорил: Вот я чуть-чуть поправлюсь, и мы с тобой света приступаем к записи диска. Когда я узнала о его смерти. Значит, конечно, и больно было, и ну человек иногда эгоистичен, когда относится к смерти другого. Он думает: так я от, от него и того не получил и того, а вот он ушел, покинул меня. Мы не задумываемся, что может быть для него этот уход вот в данный момент был поле ну да, нужен, конечно, да. то есть вовремя все. Бога вообще все всегда все вовремя. Вот, а раз я потеряла такую поддержку на данный момент значит пока еще не время то есть я к этому отношусь философски и если наступит мое время пока у меня есть маленькие детки которые тоже требуют определенного внимания и я не могу полностью себя посвятить э, чисто творческой деятельности или вот записи диска ну вот значит пока еще не пришло мое время хотя если кому-то будет очень интересно я конечно с радостью бы откликнулась <laughs> и с радостью бы написала но должна быть такая поддержка Тому ми бажаємо вам, щоб вже найшвидшим часом ви відчули потребу і з'явилися відповідні можливості. І ми з вами зустрілися в студії вже з презентацією. Не так збірки і можливо музичного диску. Ну а нашим глядачам нагадаю, що сьогодні в студії була автор кона з власних пісень Світлана Смірнова, яка подарує нам на прощання ще одну свою авторську пісню. Будь ласка. хочеться сьогодні піть а любві, патемо та романс о любві. любовь, Как в чувственном порыве Мне разгадать ответ на тыльне. К цветку ромашки обращусь, Но ныне не даст он вразумительный совет. Гадать всегда занятие пустое, Что ж делать мне, о тягостный вопрос? Ответ так прост, в любви искать покоя, Терпением построить к счастью мост. Терпением построить к счастью мост. И чувства сохранив и не истратив На клятвы объяснения слезный дождь. Добро творя не только себя ради, В награду ты взаимность. Добро творя не только себя ради В награду ты взаимность обретешь Любовь, любовь, ни словом, ни упреком Я не нарушу красоту твою И в ней я словно в омуте глубоко печаль души бесследно растворю. И в ней я словно в глубоком Печаль души бесследно растворю. Любовь, любовь,